излилось из сердца моего слово благое. Я говорю, песнь моя о царе, язык мой — трость скорописца. Ты прекраснее сынов человеческих, благодать излилась из уст твоих, посему благословил тебя Бог навеки. Припаяшь себя по бедру мечом твоим, сильный, славою твоею и красотою твоею, и всем украшении твоем поспеши воссядь на колесницу ради истины и кротости и правды, и десница твоя покажет тебе дивные дела. Рукой кленового листа коснулась осень, и с неба льдинкой хрусталя спустилась просень, и солнце, ласково взглянув, укрылось тучей, и ветер пригласил на бал, на самый лучший. Взмахнул сентябрь дирижер чудесным жезлом и вспыхнул ярко, как костер любви воскресший. На красоту мою взгляни, я торжествую, и светлый вальс моей любви с тобой танцую. И я украсил наш дворец и клены свечи, чтоб зазвучал наш гимн сердец и пела вечность. Не отпущу твоей руки, ты нежно таешь, мы в вальсе вечности моей. Ты это знаешь, прозрачным кружевом дождя фатой небесной, тебя покрою я любя, цветок чудесный, мы в вальсе вечности вдвоем с тобой танцуем. Не отпущу руки твоей, тебя люблю я. Рукой кленового листа коснулась вечность, и ты налил в бокал вина всю бесконечность, любви и верности покой. Я это знаю, в твоей руке рука моя, я нежно таю. Симфония листвы звучит, танцует вяз и клен. Я краски неба все излил и дал мажорный тон, и ветер смело подхватил всю музыку небес, послушно голову склонив, весь в ожиданье лес. Коснулся нежно я души симфонии дождя. Я для тебя все сотворил, все создавал, любя. Услышь же музыку небес и сердце мне открой, чтоб закружились мы вдвоем в гармонии одной, и протанцуем сотни миль судьбы твоей земной. Коснулась ты моих небес и стала мне родной. Рубиновый костер рябин, костер твоей души, ты танца вечности шаги освоить не спеши. Своей рукой я поведу, вовек не отпустив, доверься вечности моей, земную боль простив. Кружась над бренностью земли, ты легкость ощути. Танцуем мы с тобой вдвоем, прости людей, прости. Рубиновый костер рябин, костер твоей души, мы в танце вечности с тобой, моя любовь царит. Чем пахнешь ты? Дождем и лесом чуть-чуть. Запах солнца застыл в твоих волосах, ароматы морей я собрал в небесах, чтобы сделать духами воды морей. Есть духи, как елей, для тебя, для одной. Запах неба всего я собрал для тебя. Ни один на земле не создаст парфюмер то, что я сотворил для тебя, для одной. Легкой нежности шлейф и небес аромат, светлой скромности блеск ярче звездных каскад. Запах нежных духов, словно скромных шагов, оставляет на сердце чистый небо букет. Ароматы морей я собрал в небесах, чтобы сделать духами воды морей то, что я сотворил для тебя, для одной. Моей вечности шлейф и небес аромат. Я звезды зажег для тебя в небесах, в бокалы морей синь сапфиров налил, и нежностью ветра играл в волосах, и запахом лилий любовь я дарил, и шепот прибоя твой день начинал, чтоб музыка волн зазвучала в ночи, и шелестом листьев
ночь провожал, чтоб утро рубины тебе подарить. И море тебе не пустым подарил, на бархат песка россыпь звезд разбросал, хрустально-медузовый шлейф сотворив, коралловый свет в ожерелье связал. Я тот, кто гармонию жизни создал, одежды невесты тебе подарил. Во встречу с тобой я верил и ждал, небесный мой храм для тебя сотворил. И свадебный марш зазвучит в небесах, и ангельский хор будет вторить ему. Чиста, непорочна невеста краса, дарю тебе вечную жизнь весну.